Всем привет, братья, с вами Flexus, и сегодня я хочу вам рассказать о бомж-клавиатуре Red Dragon Caster Pro. Ну как бомж-клавиатуре, в целом неплохая клава, за свои бабки, стоит она порядка 3500, где, судя где искать. Вот, в комплекте у нас идет пуллер, наклейки и дополнительные кнопочки в количестве 4 штуки, ну и USB кабель и донгл для подключения. И сравним мы ее с такими клавиатурами, как Kingston HyperX Alloy Origin и Apple Magic Keyboard третьего поколения. Конечно, выбор невелик, но что есть, то есть. И, конечно, они все на разных свечах. Magic Keyboard вообще у нас на мембранке, а не на механике. И послушаем, как тайпят клавиатуры. Вердикт такой вот, собственно говоря, за 3500 рублей. Это просто отличная клавиатура, в то время как Kingston стоит у нас порядка 12-14 тысяч рублей, но это, правда, полноразмерка. Компактка такая же 65% будет стоить косарей 7-8 на маркетплейсах различных. Magic Keyboard, тут мы вообще просто молча закрываем глаза. И, в общем-то, собственно, решать вам, какую брать. Мне нужна была клава, которая может подключаться как по USB, так и по донглу одновременно, то есть к нескольким устройствам. Поэтому мой выбор пал. И, собственно, мне нужно было что-то бюджетное. А как оказалось, очень крутая клава за свои бабки.